Разбираю и показываю. Уже в разобранном состоянии. Колонка разобрана. Давайте ее изучим в экспромт режиме. Я думаю, тут все понятно. Это прокладки и винты. И снова приветствую всех зрителей моего канала. Сегодня в ремонт-обзоре JBL Charge 5. Обзор на которую я должен был сделать еще год назад. Но на это не было времени. Потому что основная моя работа не обзоры делать, а ремонты, которых у меня много. Тут несколько причин. Во-первых, у нас в стране нет официального сервиса. Но эта причина не основная. Потому что все равно, кроме как по гарантии, туда обычно не несут. Из-за того, что там стоимости ремонтов такие, что можно купить новую колонку. А рукожопых частных сервисов очень много. Вот после которых эта колонка в ремонт и попала.
что тут на осциллографе? Вот что. Мощность у нас раз, два, три, до 3 клеток поднимается. 5 на 3, 15. Вот вам и 15 пар, 15 вольт напряжения. Отсюда мощность у нас 26 ватт. А теперь я осциллограф отсоединяю от басовика и подсоединяю на высокочастотник, чтобы вы посмотрели, какая мощность идет на пищалку. Вот такая. Видели соотношение какое? А теперь я делитель открываю. Вот, 2 вольт деления. Разверну. Не так сложно, понятно. Вот так пускай играет. Сколько у нас тут клеток? 2 клетки долговременно. Даже 1,5. Вот так вот. Тут 1,5 клетки. Это есть долговременная мощность 2 ватта. А пики, вот эти вот, когда вот цк, видели? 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 Вот это пск, аж вот так вот залетает. Тынь, видели? Тынь. Вот эти вот резкие пики, это есть вот эти вот 8 ватт. Они-то есть, как вы видели, но они появляются очень редко. Вот это вот пск, есть 8 ватт. А так, долговременно, вот этот голос там и другие инструменты, это 2,2 ватта. И не более. Если эти 8 ватт будут подаваться сюда долговременно, просто сгорит динамик. И вы будете потом плакать и очень долго его искать, пока эти колонки через 2 года появятся где-нибудь на разборке по вменяемой цене. Вот, собственно, все, что я хотел тут показать. А теперь нужно собирать и включать это все. Включу вам в ящике.